Даже не знаю, с какой стороны подходить к гибридам. Вроде бы часы и умные, а вроде и нет. Ну хоть телефон с их помощью найти можно, да и выглядят они красиво. Но стоят очень часто просто космос. Это вам не 9-е Lenovo, эти в 10 раз дороже. Французский бренд. Мне, конечно, и самому смешно, но... Tube326, всем привет, вы на канале Польза.нет, и сегодня, как всегда, максимально быстро я ознакомлю вас с уже не новым брендом, но довольно новым продуктом от этого бренда, а именно гибридными часами Noerden Mate 2. И сразу для тех, кто не совсем понимает или первый раз на канале, у меня здесь в основном критика, о достоинствах вы можете посмотреть в рекламе. Ну а в этом случае я бы как минимум руки оторвал тому, кто отвечает в данной компании за ценообразование. Но начнем, как всегда, кратко, быстро и емко. 10 фактов о гибридах от французов. Упаковка красивая, но не по цену. Для тех, кто видел премиум упаковки при распаковках на моем канале, напоминаю, у тех же наушников Bullets 2 от OnePlus она премиум, у последних часов от Amazfit премиум, а здесь просто хорошая, цветастая. Дарить можно без упаковки. Комплект прост как всегда, ремешок, часы, инструкция и гарантия. Все цветастое, глянцевое, но никакого вам перфорированного картона, как у наушников OneMo, хотя все и неплохо. Расцветок, как и моделей у производителя, как вы видите, море. На данный момент это топовая модель в белом цвете. Я бы сказал, что выглядит она, конечно, для умных часов потрясающе, даже без сарказма сказал. Моя супруга от этих часиков просто в восторге. Белая на белом. Ух! Но вот цена на официальном сайте 10 тысяч рублей. 10, мать его, за ногу тысяч. Хорошо, что у меня канал без мата. 10 тысяч за гибриды. Для примера, у Lenovo гибриды от 1000 рублей до 4000 рублей. У Xiaomi Mi же просто топовые гибриды по 4000 рублей. И это вместе с доставкой из Поднебесной. А что в этих часах может быть такого, что они стоят 10 тысяч рублей? Драгоценные металлы? В конце я, конечно, аргументирую свои недоумения, а пока вернемся к фактам. И, кстати, кто хочет выиграть Mi Band 4 умные часы Amazfit GTS, 2 колонки Tronsmart и наушники Wiser TP1, в описании к видео есть условия конкурсов на моем канале. Там дел на 10 секунд. Розыгрыши, как всегда, на стримах. А теперь продолжим. Никаких дополнительных экранов, как и стрелок, у часов нет. Из элементов управления только кнопка сбоку. Единственная суперфункция, помимо вибрации, как уведомление, которое вас, кстати, очень быстро достанет. Вы ведь не будете знать, кто звонит или с какой программы, от кого и какой месседж пришел. Я считаю, поиск телефона. Кнопку нажали, телефон запиликал. И как бы смешно это ни звучало, на практике это очень удобная штуковина, учитывая, что один из плюсов данных часиков — крайне стабильное соединение, что очень странно. Bluetooth здесь версии 4.0, и это мои первые гибриды, которые мало того, что подключились к телефону моментально, но и стабильно работают с айфоном. Программа на данный момент на нем более чем стабильна и адекватно. И хотя этот модуль такой древний, что я даже не вспомню, где эту версию Bluetooth можно найти, но он работает. Сон считают, акселерометр есть, но как они считают сон без данных пульсомера, которого здесь нет, можете сами представить. По мне, как и по отзывам в интернете, не особо хорошо. С часов можно отклонить входящий вызов, управлять камерой как Bluetooth кнопкой и через пень-колоду, но листать треки. Батарейка в часиках съемная, и хватить ее должно от полугода до года. Особенно радует сапфировое стеклышко и защита от воды 5 атмосфер. Даже плавать без ныряния можно. Корпус из нержавеющей стали, а ремешок из очень качественного, по моим ощущениям, силикона. Есть трекер активности и синхронизация с Apple Health. Придумали в часах спецфункцию HIIT. Кратко, это штука для интервальных тренировок, чтобы часы вибрировали при смене подходов. Большего тупизма по мне не найти. Все упражнения в телефоне, на часах даже секундомера нет. И, конечно, нет никакого динамика. Для тех же интервалов даже Монтана с секундомером больше бы подошла, не говоря уже об адекватных часах с графикой и пульсомером за эти деньги. Так что для любителей йоги или спорта с телефоном, чтобы не расставаться с вашими часами, у вас есть отличный способ приобщить их к процессу. Напоминаю, что часы считают ваш сон и шаги, хотя всю эту информацию можно увидеть только в программе. По большому счету то же самое вы можете делать с телефона, он в 99% случаев уже сам считает шаги, а носим мы его постоянно. Добавлю еще то, что у вас есть просто великолепная возможность купить у них фирменные ремешки, которые очень подойдут к этим часам, в среднем по 2000 рублей. И можно будет сказать, что вы готовы к спорту и новым свершениям. Резюмирую сегодня я так. Если забыть про цену, хотя про нее ну никак не забыть, но я постараюсь. Часы мне очень понравились. Со слов моей супруги, они безумно удобные, в них комфортно бегать и подойдут они к любому наряду. Ох уж эти женщины. Но для тех, кто покупает Swatch за те же деньги, без вообще каких-либо функций, эти часы зайдут на ура. Хотя по моему гаджетоманскому мнению, за эти деньги можно купить так много топовых умных часов, что у меня, если я начну
начну их перечислять, ролик станет под час длительностью. Сами можете найти перечень этих умных часов на моем канале. С другой стороны, если выбирать гибриды, что у меня были на руках и на обзорах, эти часы единственные с нормальной программой и стабильным подключением. Напоминаю про конкурсы, не забываем участвовать, подписывайтесь и добавляйтесь во все соцсети, отвечу на все ваши вопросы. Пишем в комментариях, что еще заказать для обзора, девайсу да или нет, Пользанет даст ответ. Добра и удачи вам, дорогие друзья!